Ну, ранение я получил 4 июня, не, июля, после чего мне ампутировали новую в Харькове. Но после этого нас бортом сюда уже на Киев отправили. А как долго вы какие-то вообще, я призвался с 31 марта, был две недели, были сборы но в Новогат-Волынском, тоже там из области. После чего нас отправили всех в Николаевскую область там были учения, стреляли со всех видов оружия, стрелкового, с танков, с друзья, друзья. Да, нас готовили на протяжении двух с половиной недель, после чего объяснили, куда мы едем, что будет происходить. Мы отправили в зону АТО. В зоне АТО я находился более двух с половиной месяцев, объездил всю Луганскую область. Был в Рубежном, в Северодонецке, Лисичанске, Луганске. Четыре раза был под жестким стрелами, мелким, не считаю. Ну, четвертый раз уже, можно сказать, мы были на нашем стенде топ-топ. 30-го. 30-го прямо 30, на хронизованном бригаде. Другие батареи. А поранение у него сколько? Нет, так получилось, что нас ночью обстреляли градами, но координаты, видно, наши противниками дали неправильные, падало рядом с нами. Это Где где-то было около 12 часа ночи, после чего понятно было, что мы не можем там оставаться наш батальон брал кольцо Луган с правой стороны, а мы сняли с поста и уже в 4 утра выехали, заходили, получается, уже с левой стороны. Ну, как зашли туда, то мы успели простоять и 40 минут, и у нас дошли с трех сторон, то есть артиллерия, их танки, пехота. Мы с ребятами считаем, что ну, нас уже там ждали. Да. Потому что так организовано за 40 минут. 40 вызывать. У вас сразу в через ну, вертолета меня забрали уже, получается, после того, как я уже получил на, на уже, так сказать, свое ранение. Ребята меня отправили немного назад в тыл, так сказать. Сейчас. ребята меня доставили немного так в тыл, мы это шли. Там ждала, подъехала скорая помощь. Самых таких тяжелых она отвезла к вертолету. Ждали еще вертолет. Сейчас где-то примерно. Вертолетом уже отправили на Харькове все остальное уже говорил, после Харькова уже оказался здесь. Вам же обещали пытаться через представники нашей влады, чем Ну, Арсений Петрович был здесь, обещал. Ну, тишина. Это уже прошло месяц. А если что вы сказали, что вы можете это у меня есть свой счет, и у ребят есть свой счет. В принципе, на судах как бы обещает, а бесплатно критизируя, судя по тому, что сейчас тишина, Тому ми сподіваємось, що тільки в нас сили і люди з з, Києва, з усієї України їдуть нам допомагають. Тобто, це дуже дякую. А де буде дедалі? Буде там ще щось в цілому? У мене просто ще питання що до того не стоїть, тому що у мене права нога що вона ранена. Там осколка мені вибила коліна стоп, Там не ставили вакуум. Мишці наращували. Тоді тобто, зробили пересадку кожі туди. Після того, коли я вже почну нормально ступати на цю ногу, Она будет как бы обложкой. Ты должен был стать вопросом по этому.